Добрый день, дорогие любимые девы! Я рада вас приветствовать на своем канале Татьяна Мин Красота Таро. И это Таро расклад для вас на апрель 2024 года. Что ждет дев во всех сферах жизни? Я астролог и таролог, и поэтому раскладываю карты по моему астрологическому методу. Я достаю 6 карт, что соответствует 6 осям зодиакального астрологического круга и рассматривает все стороны жизни человека. Итак, первая карта для дев – это отшельник. Но, скорее всего, что некоторые девы будут в ожидании чего-то находиться. Вы займете такую позицию в апреле, что лучше пока ничего не предпринимать, ничего не делать. Либо вам надо обдумать что-то, побыть в одиночестве. Вам может захотеться побыть в одиночестве. Либо, если это не вы лично, то ваш партнер может быть в каком-то уединении, либо вдалеке от вас. И карта Иерофанта, карта отшельника – это глубокие какие-то мысли о будущем, поиск чего-то нового, но этот поиск внутри себя. Даже, может быть, вы будете чувствовать какую-то неудовлетворенность вашими партнерскими отношениями. Вам как будто бы захочется чего-то большего от вашего партнера. Либо ваш партнер будет хотеть от вас больше внимания, больше времени вместе, но вы как будто бы либо уходите от отношений, либо вы ищете каких-то других отношений, либо вы думаете о том, что отношения, которые у вас сейчас есть, вас по каким-то причинам не удовлетворяют. Хотя на самом деле смысл этой карты, это старший аркан в колоде Таро, говорит о том, что какие бы отношения у вас не были, свет внутри вас, да, и многое зависит лично от вас. Многие люди уходят в путешествия, ищут там, хотят найти что-то, да, но при этом мы должны помнить всегда, что мы сами всегда возьмем себя с собой в любое путешествие, и сами мы останемся вместе с собой. И другой человек, наверное, не сможет так кардинально помочь нам, если мы сами все еще находимся в каком-то внутреннем поиске, и мы внутренне в чем-то не удовлетворены, то тогда и партнер тоже не сможет удовлетворить вас. Вот это глубокое значение этой карты. Но мы еще будем открывать сейчас все остальные карты, чтобы посмотреть полную картину апреля. Восьмерка пентаклей. И это карта денежная, и она выходит в секторе финансов. Поэтому, конечно, девы, ждите финансового прибавления. Вы будете собирать плоды ваших усилий в прошлом, возможно, какие-то вклады денежные. Ваша работа порадует вас новыми финансовыми поступлениями. Это хорошая карта. Также, может быть, здесь кто-то будет заниматься земледелием, вопросами сельскохозяйственными. Может быть, вы будете вкладывать деньги в землю, в вопросы недвижимости, получать какую-то недвижимость, прибыль от наследства, от каких-то денег, как дивиденды. Не всегда эти деньги вы лично зарабатываете на работе. Это могут быть деньги вашего партнера, какие-то другие деньги. В общем, хорошее финансовое положение, где будет прибыль. Король кубков выходит в секторе общения. И здесь, скорее всего, может быть у вас много общения среди мужчин, да, в какой-то мужской обстановке. Либо, если вы женщина, да, и смотрите этот расклад, то, может быть, у вас будет переписка, общение, совместная поездка какая-то с мужчиной. Может быть, вы познакомитесь с мужчиной. Это могут быть какие-то курсы в сфере образования, в сфере обучения. Может быть, этот мужчина будет являться вашим преподавателем или
какую-то вы документальную помощь можете у него спрашивать, он может оказывать вам какой-то сервис, либо просто такое приятное общение. По королю кубков часто это романтическое общение, когда вы вместе занимаетесь каким-то творчеством, поете вместе, рисуете, танцуете, говорите о каких-то ваших мечтах, планах, занимаетесь вместе духовными практиками. Поэтому здесь такой интересный мужчина, с которым вы можете проводить много времени. Ну или вообще, если даже не говорить о других людях, хотя 3-й, 9-й сектор — это все равно сектор других людей и вашего общения, все равно по королю Пентаклей здесь не важно, кто вы, мужчина или женщина, вы как бы держите ситуацию в своих руках, вы умело общаетесь с людьми, вы очень дипломатичный человек, эрудированный, интересный, люди хотят с вами общаться. Возможно, вы даже как-то будете показывать людям свое творчество, ваше хобби, чем вы любите заниматься, да, и вы преуспеете в этом. Может быть, это изучение других языков, а также вообще благоприятно все, что связано с транспортом, с поездками какими-то, как дальними, так и ближними. Король, карта довольно высокая, поэтому здесь вас ждет успех в любого рода общении и юридических даже вопросах. Императрица, и эта карта выходит в секторе статуса. Здесь у нас в угловом доме уже была карта Иерофант, и это 2 угловых сектора в гороскопе, и, конечно, они могут говорить о том, что многие девы будут задумываться о своем статусе на работе, либо в семейных отношениях, либо, может быть, родители как-то будут влиять на ваш статус. Может быть, сменится статус не у вас, а у ваших родителей, да, например, они решат развестись, или родители решат пожениться, либо вы хотите оформить официально ваши отношения, но по Иерофанту еще вам берете какую-то паузу, либо вы ищете, может быть, вашу супругу, да, то есть тут очень много может быть вариантов, но это старшие арканы, поэтому, скорее всего, у многих дев будут какие-то судьбоносные перемены, либо на работе, может быть, начальство, может быть, это ваша личная жизнь. Может быть, ваша жена, например, выйдет на работу, да, будет где-то работать, либо императрица — это женщина, жена часто, да, поэтому, скорее всего, многие девы решатся на оформление официального брака, но в данном случае я не вижу развод. Здесь, скорее всего, наоборот, брак. Может быть, вы встретите женщину, которая в будущем будет вашей женой, императрицей. А если вы сами женщина и смотрите этот расклад, то вы очень хорошо себя и комфортно чувствуете в том статусе, в котором вы сейчас находитесь. Даже если вы вообще не работаете, вы все делаете правильно. Вы как бы на своем месте, вы как императрица. Может быть, вы беременны, скоро станете матерью, или это какая-то новая недвижимость. Императрица — это прибавление, это знак плюс всегда, это ответ на все вопросы «да». Поэтому здесь все, что вы хотели относительно вашего статуса, места жительства, улучшения вашего комфорта в жизни, вот это все может давать вам свои плоды, потому что императрица — это женщина плодородная, сильная, гармоничная, поэтому гармонично будут проходить любые ваши перемены, которые вы запланировали, такие важные перемены, я имею в виду. 6 пентаклей в секторе отдыха, развлечений, в секторе детей, да. Может быть, вы здесь будете как-то финансово помогать вашим детям, дети вам. Какие-то могут быть интересные встречи, праздники, события. Вы будете дарить какие-то подарки кому-то, да. Может быть, вам захочется сделать какой-то подарок, либо вы что-то празднуете, вам будут дарить подарки, потому что это карта подношения, да, карта оказывания, то есть
карта, когда мы показываем, как мы благодарны другому человеку. Да, это не всегда, конечно, деньги, это может быть подарок, сделанный своими руками. Вы, например, занимаетесь каким-то творчеством, рисуете картины или создаете какие-то другие поделки руками. И вот здесь как раз вы можете, может быть, представлять свои работы в интернете, на публике, дарить их другим людям, да. Может быть, будете покупать что-то дополнительно для своих хобби, то есть вкладывать деньги в ваши интересы, в ваши хобби. Ну и дети тоже здесь могут как-то вас радовать. Я думаю, что эта карта все-таки радости и благодарности. За что-то вы очень благодарны, вам люди благодарны. Ну, в общем-то, ваше хобби будет процветать. Или вы захотите кого-то отблагодарить здесь по этой карте. Может быть, вы будете благодарить своих родителей. Да? Здесь у нас вышла карта императрицы. Все-таки это женщина-мать. Ну, или в целом родители, ваш род. И вы, как ребенок, да, может быть, захотите как-то помочь своим родителям. Или будет такое семейное событие, где вы сможете проявить себя. 6-12 сектор, и это 7 мечей. Я вижу, что многие девы все-таки неспокойны, чувствуют какую-то тревожность на душе. Вам здесь по этой карте могут поступать какие-то новости неприятные, какие-то слухи, сплетни дойдут до вас. Вы узнаете что-то о другом человеке, либо о какой-то ситуации. Может быть, вы волнуетесь за свое здоровье. Такое тоже очень может быть, потому что 6-12 сектор нашего здоровья. Но 6-й сектор тесно взаимосвязан с сектором мышления, психологии, подсознанием. Поэтому чем больше вы расстраиваетесь, тем больше вы нервничаете и впадаете в негативные какие-то слухи, сплетни, информация негативная, когда к вам доходит, тем больше вы теряете энергетический запас своего организма. Поэтому эта карта, здесь Бог в виде птицы, который приносит какие-то вести женщине, да, он пришел к ней с 7 мечами, то есть 7 какими-то, ну не обязательно 7, но с новостями неблагоприятными, да, и она делает вид, что она слушает его, ну, что она как бы, ну, воспринимает эту информацию, да, но на самом деле как бы, может быть, это все и ложь, понимаете? То есть как бы не верьте всей информации, которая до вас доходит, потому что есть что-то, что скрыто от глаз, и по 12 дому, по 12 сектору всегда есть вторая сторона медали, которую вы не видите пока, или кто-то специально делает, чтобы вы не видели чего-то еще. И на самом деле ситуация не такая страшная, не такая ужасная, как она может казаться, а вы уже расстраиваетесь и таким образом теряете свою энергию, свое здоровье, свое настроение. Возьмем совет для дев из колоды Старкоды. Итак, какой совет Астрокоды, колоды, дадут девам на апрель 2024 года? Это карта Асцендента. Асцендент – это вы сами. То, как видят вас другие люди, то, как вы представляете себя в мир других людей. Но здесь необходимо дополнить, конечно. Юпитер – это прекрасно просто. 3-й сектор – общение. Прекрасно. Но здесь у вас с общением все будет в порядке. Я думаю, что очень много будет общения у дев, причем такого приятного общения, дружеского, полуромантичного, полулюбовного.
какие-то творческие занятия будете обсуждать с вашими близкими людьми. Так, здесь у нас карта сила. Ну, в том плане, что повышение какое-то и десцендент. Ну, что здесь можно сказать? Да, вы во многом зависите, наверное, от мнения окружающих людей. Вы хотите, чтобы люди воспринимали вас как благородного, интересного, яркого человека, общительного, милого, приятного, да? И в апреле вам удастся как бы произвести это впечатление. То есть вы будете подниматься вверх к своей заветной цели, вам еще удастся продвинуться вперед к вашим достижениям, да? Поэтому очень важно все-таки быть в хорошем, добром расположении духа по Юпитеру, да? Очень важно общаться, имеется в виду приятное общение, какое-то гармоничное общение, да, позитивное общение. И таким образом у вас здесь по десценденту, по карте партнерских отношений может налаживаться и личная жизнь, и партнерские отношения. Поэтому я думаю, что Дев ждет интересный, очень общительный месяц. Может быть, даже у кого-то будут поездки в другие страны, в другие города, либо какие-то новые знакомства, либо, ну вот как-то вы много информации будете получать со всех сторон. И от вашего партнера, и от друзей, и из социальных каких-то сетей, и даже какой-то тайной информации. Вы любите вообще информацию, девы, вы любите много думать, мыслить, организовывать свой мысленный процесс постоянно. И здесь вот в апреле вы насладитесь этим в полной мере. К вам будут постоянно приходить какие-то новости и даже сплетни. Может быть, вы сами будете участвовать в каком-то общении. Может быть, вы пойдете на какие-то курсы, и из-за этого у вас будет много общения. Могут быть поездки на автомобиле, недалекие поездки, потому что по третьему сектору это недалекие поездки. Ну и просто общение, как птицы щебечут друг с другом, так и вы будете общаться. Но, видите, очень важны для вас все-таки партнерские отношения, потому что здесь две карты, асцендент и десцендент. Это пара, это вы и другие люди. Вы не представляете себе жизни в апреле без других людей. И каким-то образом будете искать новых людей, нового общения, либо просто не хотите оставаться одни, может быть. Хотя первая карта у нас здесь вышла, да, первая карта вышла отшельника, да, то есть вы как бы внешне, может быть, как отшельник себя ведете, но внутри-то у вас все равно какой-то есть поиск чего-то еще какого-то партнера, какого-то человека. Вам для того, чтобы быть полностью стоять на ногах и чувствовать себя хорошо, вам как будто бы нужен еще какой-то человек, с которым вы можете разделить свои мысли, то, о чем вы так все время думаете. Вам как будто нужно с кем-то общаться и разговаривать будет. Ну вот такой расклад для вас на апрель. Я желаю вам осуществить все свое задуманное, что вы хотите, материальных всех благ. И до новых встреч на моих новых видео. Вы были на канале Татьяна Мин, Красота Таро. Всем пока!